21 августа 2014 год. Рассвет над Кирсановкой. Оттуда я приехал. А сейчас почти 6 часов утра. Под Дунаевцами стою. Простите, а какие Дунаевцы? Под Мелитополем. Николаевская область рядом. 7.55, 21 августа. Вот зашел попрощаться с Сергеем, хозяином этих хором и этого озера. Но, увы, его на месте не оказалось. И хотел поблагодарить его за теплый прием, приятную беседу у костра и сказать до новых встреч. Наверное, пошел обходить озеро. Такова его работа. Мариуполь. Он тут рядом где-то. Точнее, оно, село. Вот въехал на окраину Мариуполя. Село вижу частично брошенное. Хотя позади осталось две хаты, где люди еще живут. А остальное сами видите. Замерла тут жизнь. Вот еще. Но эта хата уже брошенная. И плохо видно. Усадьба. Да распутников. А в целом брошенные. Ну вот, наконец-то и я допался. Яблоки нашел понад дорогой. Яблони усеянные. Кто ездил дальние походы на вело, то знает, что, что такое подпитка фруктами, овощами в дороге. А тем более, когда жара за 30. Хоть отведу душу. Ехал братская, И вот теперь попали. GPS тут делать нечего. Круто, конечно. Места, если не дикие, то полудикие. 12 часов 15 минут 21 августа и вперед зари навстречу а так и вы бачили я не мацетики вот в Миколаевке побачил и доезжая километров 10-15 до южноукраинская уже в шестом часу вечера решил остановиться заночевать вот на крови села агрономия похоже я попал тоже в заброшенный парк потому что впечатление сразу было такое что я попал в, три, в Трикратский лес, в Трикратский лабиринт, село Трикраты а потом все стало на место Вот возле Константиновки перелез через путя. Тут заблудиться плевое дело. И сегодня 22 августа 2014 год. Я уже где-то километров пяти от Южноукраинска. Сейчас мой путь лежит вон туда. Погода портится, опять на дождь. Будем молиться, чтобы все прошло. А вот и блок один и там дальше второй вижу блок южной украинской АЭС это километра полтора до него но мне туда не надо вот она южноукраинская АЭС снимал энергодар снимал курскую АЭС а теперь южноукраинская вот сами блоки. Охладительные установки. Я не виеваю никакой радиации. осталась станция АЭС позади. А я сейчас въезжаю в Южноукраинск. Вода поруя на все. Вот я въезжаю в Южноукраинск. Ура, товарищи! тоже на НРГД. Понятно. Молодые, зеленые. Только построенные. Ну, ладно, пока холодные. Вот я на Южном Буге. Константиновке. Ну, чтобы и идти, люди сказали, это не сюда, немножко в другом месте. А вообще, по большому счету, никто и не знает такого названия. Десятки людей спросил, плечами пожимают, а толком никто ничего не знает. Вот это там, это, наверное, там. Ну, вот такой он южный бог в Константиновке. Вообще впечатляют скалы, конечно. Они будут порой вот константинов я познакомился с володей он да. мне очень подробно рассказал подробнее как, никто не как по тому берегу перебраться до первомайска я сейчас буду садиться на этот пароплав и в далекое плавание отправляюсь Дальше. вот я переправляюсь середине дух. Исторический момент. На разных паромах уже плавал. А вот и капитан. Или как правильно, В качестве лоцмана идет падение. А это такой вид Южного Буга, его пойма между Львовом и Богдановкой. Мы тут левее Львов. В Мариуполе побывал, теперь во Львове буду. Такой южный, и где-то далеко на горизонте. Вот он такой южный бух в районе села Марьевка я увидел просто со стороны Мариновки скалы и не смог не удержаться, чтобы не подъехать. Сейчас попробую еще по над берегом прорулить. Обалдеть. Покинул Марьевку. Проехал через Куйбышева. Куйбышева оказалось уже брошенным селом. По-моему, одна хата всего стоит. И люди уже не выживают, а скорее доживают свой век там. Собаки полуголодные. В общем, страшная картина. Не очень хочется снимать эти села потому что на моем пути их было десятки десятки и десятки этих брошенных жаль конечно но жизнь продолжается сейчас мой путь приближается к селу под названием львов мариуполь проехал теперь львов Сюда с Южноукраинска меня принесло в эти дикие места на правом берегу Южного Буга. Но спустился я сюда несколько по иной причине. Речку я видел, но с 500 метров от дороги на левом берегу Буга такой он бук. А на водичке сидит вот такой рыбачок. Ни у кого не клюет, сколько я проехал, сколько видел. А этот что-то высиживает. Мужик, как фамилия? Петя. И пусть мне кто-то скажет, что здесь прошла рука цивилизации. Когда-то скифы тут лазили, а теперь я лазу. Наследник скифов. Место совершенно дикое. Вот на том берегу Буга там цивилизация, а здесь деревья не растут не поют один я тут лазил мне это нравится в принципе иной раз надо немножко и горечи добавить хотя ее выше крыши и так по жизни Только так мы познаем цену жизни, какая она. Там по над Ингулом хоть какая-то флора была и фауны было предостаточно. А здесь по над Бугом вот это и вся флора. Фауны почти не видел. Все выжжено, высохшее. такие пироги. Ну что не говорите, все равно прекрасно. Это еще надо на лодочке сплавиться по Южному Бугу. А сейчас вот мне показали тут дорогу, рассказали. Я по ней хочу спуститься и должен выехать к старой мельнице. Что из этого получится, сейчас посмотрим. Он сказал, поехали. И там, где-то вот эта мельница, ниже мельницы, там есть шикарные, говорят, пороги. И в том месте, я думаю, и не Я же и сам парень шикарный. И место должно быть шикарное. Не знаю, вот раздваивай. Скорее все, что прямо там круто спуск, поэтому машины объезжают. У меня передний тормоз тоже не ахти. Надо будет подтягивать. Ведь одной рукой только управляю. И именно левым тормозом притормаживаю. Оп. Да, довольно опасно. Но мы не привыкли отступать. И в этом нам поможет кинооператор Лукьян Александр. Это я. Так, вот я куда-то выехал. Наверное, стоит остановиться и рассмотреть данные места. Да, впечатляет. Что сотворено Богом, никому не дано разрушить. Стою по колено в Южном Буге и снимаю вниз по течению. Слева и сзади от меня легкий порог. А вон там ворота. Золотые. Вот такая жизнь под водой вода чистейшая, как душа ангела. Глубина где-то полметра, не меньше. Делать было, было непросто, потому как была опасность сверлить камерой. Это надо было в перейти, чтобы зайти хотя бы на край. Супер. Пожалуй, в этом месте я тут уже начал. Отлично. А можно было бы и больше сделать. У меня продукты Да, Вот таким я встречаю закат на Южном Боге. 22 августа 2014 года. Закат над Бугом. И я не